Раз мы находимся во Франции, в Париже, мне хочется прочесть свое стихотворение, посвященное памяти русского поэта, эмигранта, который умер в Париже 81 год тому назад. Его звали Борис Юлианович Поплавский. Прожил он 32 года. Умер непонятно от чего. А когда он умер, о нем говорили, что для оправдания эмигрантской литературы на всяких будущих судах с лихвой достаточно одного Поплавского. Гаспаров назвал Поплавского виртуозом хорической смерти. Он часто писал свои стихи хореям. Мое стихотворение памяти Бориса Поплавского имеет эпиграф. Первая строчка из стихотворения «Лунный диск исчез за виадуком, лед скрипит под мокрым башмаком. Друг безмолвный, друг бездомный, с бесконечной мукой, с бесконечной скукой этой я знаком. В глубине заброшенного храма, без икон, крестов и алтарей, как таинственная шифрограмма, пятистопный слышится хорей. Хор поет, но звук его бесплотный — это пульс, ракочущий в висках, песнь сверчка над жижей болотной, ветер, заблудившийся в песках. Вздрогнул ритм и снова повторился. Вздох последний вдалеке потух. Лунный диск в тумане растворился. Прокричал и замолчал петух. Я хочу прочитать стихотворение о Лондоне, куда мы сейчас едем. Стихотворение написано 225 лет тому назад Уильямом Блейком. Оно звучит приблизительно так. I wander through each Charter Street, near where the Charter stands does flow, and mark in every face I meet marks of weakness, marks of war. In every crime, in every man, in every infant's cry of fear, and every voice in every band, the mind forged manacles I hear. Мое стихотворение, мой перевод. Лондон. Здесь улицам права даны, и Темзу берегут законы. Но люди, что же так бедны? Всюду горе, всюду стоны. И все печальнее каждый стон, и все страшнее младенцев крики, как и кандалов все громче звон. О, как оковы мысли дики! В черной церкви, как укор, трубочистов клич несется. К королю на пышный двор кровь солдат рекою льется. Отца и мать взяла чума, сирот несчастных вопли жутки, и сводит улицу с ума проклятие юной проститутки. Восемь строчек о музыке. Называется мотив. Мотив натянут тетивой, с другим сплетается мотивом. То бьются в схватке огневой, то вьются в танце прихотливом. Один свергается на дно, другой за ним в провал катится, и вдруг сливаются в одно, и в небеса взмывает птица. Спасибо. Спасибо.